Сегодня мы в рамках чемпионата WorldSkills показали мастер-класс с нашими студентами по прическе из собранных волос. У нас состоится чемпионат WorldSkills 28 числа, непосредственно наши компетенции. Наши участники будут выполнять как раз-таки модуль. Первый – это женская вечерняя прическа из длинных волос, собранная с окрашиванием. Время будет выполнения 3 часа 30 минут. Вообще парикмахер, профессия, она подразумевает бесконечное движение, учеба. А WorldSkills нас вывел на новый уровень стандартов. Он нам задал определенные критерии, определенные стандарты, под которые, в принципе, мы теперь весь учебный процесс подстроили. И не избежал ни один регион Российской Федерации. Мой портал в социальных сетях. ВКонтакте, Facebook, Instagram. Подписывайся, будь в сети.